там не было. Я только за карту. Через один. Просто новости в газете там. Что такое? Странно. Все. Алло, Настя. Привет. Нормально, давай ты чуть попозже перезвонишь, а то я в газели пойду.
Понял. На этом наша поездка на Газели Next закончена. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.